Добрый день! Я покажу, как помочь себе в ситуации, если вы простудились и нет температуры, если у вас кашель и болезнь только-только началась. Итак, вспомню слова песни. Плевать, если я заболею, я сам себе поставить банки сумею. И мне никого, не надо, лишь бы ты ходила голая рядом. Итак, погнали! Берем резиновые банки и ставим на плечевые суставы. Многие не любят ставить банки на плечевые суставы, хотя там находятся точки, которые помогают снять простуду. Ставим точки на первую точку канала легких. Джунфу называется. И так дальше. Так. Ну вот. Добавим еще сюда. Ну вот как-то так. Оставляем на 15 минут максимум. Чем больше диаметр банки, тем время экспозиции меньше. В среднем 5, от 5 до 15 минут. Вот так. Потом снимаем. Вот видите, вот здесь вот воспаление. Дальше. Ну, я сейчас не особенно простужен. Можно сказать, вообще не простужен, поэтому, видите, внизу следов практически у меня нет. Ну, а это от работы.